Немаловажным фактором при создании высокоточных прогнозов является наличие удобного интерфейса, который легко настраивается и обладает мощной графической составляющей. Программный продукт Demand Forecasting обладает гибкой и интуитивно понятной системой настройки и отборов, которая позволяет настроить форму отчета индивидуально для каждого пользователя в зависимости от требуемых наборов данных, разрезов анализируемой информации, графического наполнения и визуализации данных. Встроенный механизм настройки вида отчета позволяет быстро настроить отображение необходимой информации в нужных разрезах что значительно облегчает работу с данными и их первичный анализ. А возможность создания персональных настроек для каждого пользователя и для каждого периода планирования исключает возможность случайного повреждения настроек отчета или формирования прогноза на неверный период времени, а также облегчает пользователю поиск необходимой настройки. После настройки и сохранения нужного вида отчета, Запускается предварительный групповой расчет прогноза, который выполняется для всех позиций, выбранных в данной настройке отчета. Групповой расчет выполняется на основании заданного набора входящих данных и математических моделей прогнозирования. Причем расчет прогноза спроса может выполняться сразу по нескольким математическим моделям. Данный групповой расчет позволяет в дальнейшем не производить выборку и пересчет заданных расчетных мер при попозиционном анализе и корректировке прогноза, что значительно сокращает время создания окончательного варианта прогноза спроса. После выполнения группового расчета прогноза спроса пользователь может выполнить попозиционный анализ и корректировку прогноза, выбрав оптимальный алгоритм из уже рассчитанных математических моделей. Регрессия или многофакторная регрессионная модель. Средневзвешенная, очищенная от сезонных шумов модель СРВЗ. Скользящая средняя. Или выбрать другую, необходимую математическую модель. При выборе оптимальной формулы расчета прогноза спроса пользователь может воспользоваться встроенным функционалом расчета средней абсолютной процентной ошибки прогнозирования МАП как за продолжительный период времени, например, год-два, который задается в настройках на закладке «Основные настройки», так и в разрезе месяцев, выбрав соответствующую формулу на закладке «Настройка мер». МАП используется для оценки точности прогноза, для сравнения разных прогнозных моделей для одного временного ряда, а также показывает, насколько велики ошибки в сравнении со значениями фактических продаж. Также пользователь может визуально оценить рассчитанные по разным математическим моделям прогнозы спроса. Система позволяет одновременное отображение нескольких расчетных показателей и мер при помощи графиков с возможностью их отключения. То позволяет визуально оценить и сравнить одни расчетные модели с другими. При необходимости пользователь, обладая достаточными экспертными знаниями и оперативной информацией, например, такой как стратегическое видение планов продаж руководством компании, планируемой маркетинговой активности, поведение конкурентов, может внести ручные корректировки в итоговый прогноз спроса.